Я командир 4-го механізованої роти, мій капітан Попович Віталій Миколаївич. Прийшов він десь в грудні місяці минулого десь, тобто рік. Як солдат, в принципі, був дисциплінований, він не вживав алкогольні напої, тобто якихось таких особливих претензій до нього не було. Просто він такий мало з ким спілкувався, дуже жадний. От до, аж до, скажімо так, Ну, Одно з, з причин, як він по, пояснив своїм товаришам, чому він не поїхав на похорон до матері, то він сказав, що це дуже великі розтрати. Ну, Були якісь наприклад, необліковані одіяла, там, які, це, він, він відправляв тут додому. Збирав вживані тобто, речі такі. Як на вашу думку, чому він убив саме Лисенка? Він же мог його просто ну, автомат наставити, забрати речі і уйти без крові. Лисенко міг би стріляти, покликати решту і могли би стріляти по БМП вже з сусідніх позицій. Тобто він, йому, він його, ну це я так, я вже розумію, що дивлячись на його інтерв'ю, ну, зробивши аналіз його дій. Я можу сказати, що він, тобто він прорахував те, що йому можуть стріляти в спину, як він сказав. Тобто, Я думаю, що він ну, у нього якби. Це, я думаю, що це не, не, не тільки Лисенка. Якщо б був хтось з інших хлопців, він би вбив. Він, він міг би побоятися вбити більше людей, якщо б вони були, вони могли б там якийсь спротив йому чинити. А так один залишився, який відпочивав, тобто не чекав. Тим більше зайшов його побратим, який живе з ним в бліндажі. Нічого незвичайного немає, тому, тому так. І на мою думку, він перший вистріл, він вистрілив йому е, в затилок. А вже решту стріляв, коли той, ну, коли той падав, вже решту пішло в, цей, в живіт і в стену. Чи ви відчуваєте зараз шкоду, яку наніс Попов, перейди, перейшовши на бік сепаратистів? Шкоду для роти для? Звичайно, що найбільша шкода це є загибель Лисенка. ніякі там. Ну, Скажімо так, ніякі ні матеріальні цінності, ті, що він хотів забрати, вони не можуть зрівнятись з тим, що вбив військовослужбовця. Причому досить грамотного, обученого відповідального спортсмена, тобто тільки позитивні у мене на рахунок нього, що я можу сказати, тому що я його от якраз перед цим я його подав на план переміщення головного сержанта взводу. Тобто і він реально міг. Він залишався взагалі за командиром збирати. Звичайно, ну, втратили людину. Він хотів, що, якби, БМП забрати. БМП ми, ми вернули назад силами розвідзводу і моїми людьми. Ну, він вже дав позиції, тобто розказав, на карті Звичайно. показав розташування. Карту, навіть взяв у Лисенка. Так, так, карту ми не знайшли. Єдине, що мене тішить, знову позиції тільки нашої роти. Він так особливо десь не ходив, він міг вийти там в село. Тобто решта з позицій батальйону ну знав погано, або взагалі не знав. Тим більше, що командир взводу не наносить на карту, максимум, що сусіднє відділення, яке знаходиться біля нього, а інші позиції не розкриває на карту. Це так. Ви знаєте, спочатку в мене ну, якоїсь такої озлобленості на нього не було. Чому думаю, ну, може, там людина дійсно в розуму зійшла, але передивившись інтерв'ю, ну, важко мені. Ну, якщо розумієте, що я взагалі вважаю, що ну, з такими людьми говорити якось, ну, нічого, в крайньому разі говорити, я б за ним не говорив, скажімо так. Тому що напевно що. є такий вислів, що падалю не питається. Російський, тому десь так. Ви Знаєте, виключати щось гарантувати я не можу, але я от, ну, в мене є ну, моя така впевненість, що, що це от єдиний такий от чоловік, в крайньому разі з тих людей, які зараз знаходяться у мене під підрозділі. Тому що теж можуть інші люди приходити. І, і, і знову ж таки там. Якісь погляди можуть бути, можуть якісь бути сімейні. І там... Звичай, що я З одних, ну, з, одних з моїх версій, те, що, от, що, що сталося, це от фінансова імна сторона. Тому що, а може йому щось пообіцяли, може він понадіявся, що пригнавши БМП ну, і здавши позиції, він отримує за це нагороду, і, ну, винагороду фінансову і також буде отримувати там кошти. Тому що, от коли ми ще були на Донецькому напрямку, і він там був. Тоді писали різні повідомлення нам приходили, що там, солдати ДНР багато заробляють, там, ви живете на подачку, тобто десь ну, може, це може бути як, так, як причина. Він, ви знаєте, він щоб вдома був, по-моєму, або літом, або навесні. Тут теж, якщо б він вступив, його би чекали, нам би не дали забрати БМП. Тому що ми пішли в сіру зону в глибину, там 800 метрів вже в сторону противника, і нас б там вже чекала засада, якщо б. То, і, тим більше, що вони б в крайньому разі більше зброї забралися. Він йшов на угад Так, на так, удачу. Так, так. Ну, як вийшло? Ян стоїв на позиції, виходить, може, ну, логічно його стріляти, а потім вже розбиратися. Там теж мало людей. Там Голубівський, він вийшов на одну з цих. Ну, Я так розумію, що ну, з його слів, ну я, я десь ну, допускаю такий, що він от прийшов, перші, хто його побачили, це е, цивільні люди, він до них звернувся, що от куди мені можна здатись, вони відвели його, ну, показали, ну, крайніше, куди піти. Вже, напевно, попередив, тому по ньому не стріляли. Хоча я вам скажу, що тут теж така ситуація, що десь, якщо б побачили його, наприклад, іде військовий, але він з собою він вже підготував, м -м, за його словами. Він підготував з собою там же палку якусь і білий, ну, як білу тряпку, як прапор, що здається. Я просто впевнений, я, я от просто ставлю себе на місце любого командира, який там знаходиться. Тобто, якщо людина один раз вона зраджує, то зрадить і другий. Так, було легке поранення, ну ви знаєте, що багато хто зараз бійців з тих, що там буде тоді з ним, каже, що це міг бути самостріл. Просто тоді якось ніхто про це не думав. А... Ну, хоча була, була така ситуація. Мене зовут Марчук Роман Анатолійович, младший сержант, звані командирного пасажиру. 1 апреля 2016 года. Он тогда вообще был по там он что-то ходил, он пытался перевести вообще в другую бригаду в 25-ю. Вот, хотел быть десантником, что ли. То есть были у него такие вот моменты. Кто-то кричал ему помогает или должен помочь перевестись. Но, как показало время, у него это не получилось. То есть, э, скажем так, каких-то замечаний, нарушений. С его стороны в принципе не было. Человек как бы не употреблял ни спиртные напитки. Как бы не был замечен, скажем так, употребление чего-либо другого. Вот. Сказать, что... И опять же, это же было и, скажем так, на полигонах. Никогда такого как бы не происходило. То есть он никогда ничего не употреблял. В принципе, ну не то чтобы там совсем был ответственный. Но, скажем так, элементарные. Правило, как бы, он не нарушал. Были замечены противники, когда замечали, как бы, мы по ним работали, естественно. вот, потому что, как бы, у нас здесь все рядом. Они заходят у нас, гуляют, как им хочется. Вот. Подлазили Но... и на 30 метров подлазили к постам. В вот. этом, конечно, да, конечно, работали, конечно, открывали огонь. И он в этом тоже участвовал, Он В этом участвовал. Со слов его, 20 лет я пытался попасть в армию а когда попал, здесь бардак. И он попал сюда через АУН. Он как бы... Через АУН попал, да? Конечно. Там же брали всех, кого не лень. Вот. Попасть он по-другому. Он был не годен срочной службы. Это, кстати, и срочно, и он добровольцем хотел идти. Ему пришлось там идти через добробаты. Потом со временем, да, он попал как бы сюда. Да, есть как бы люди, ну мы тоже как бы ходим в магазин, да, мы там покупаем кое-какие продукты, те же сигареты, да, скажем так, э -э, ну налажено у нас общение, на, хорошее, нормальное общение как бы с местными жителями, как бы села, да, и он приходил, ну я когда пришел в магазин в очередной раз, мне задали вопрос, куда ему столько денег, как бы это я оттуда же узнал, он в течение там четырех дней, два раза прошел, снял по семь тысяч, да, два раза снимал по 7 тысяч. И чего-то там еще просил. Он там ходил, упрашивал. То есть, к чему он готовился, это такое дело, как бы было непонятно, потому что он такой человек, вот ребята, допустим, ушли на дембель, он пособирал одеяло, которые были, все это запаковал в мешок и куда-то отправил. Куда он это все дело отправлял? Он отправлял отсюда мешками. Когда бригада заходила, другая бригада выходила, то есть пособирал все старые вещи, там штаны, там, кто оставил, бросил. Ну, в общем, собирал просто все. Спальные мешки. Все куда-то он это дело отправлял. Даже ручки с ящиков с -под быка он откручивал, вложил их в этот. Потому что я как бы у меня тоже ну, там возникал вопрос, что же он отправляет и куда он это отправляет. Я открывал мешок, я смотрел. То есть такого ну, запрещенного не было ничего, то есть ни боеприпасов такого ну, не было, были просто там какие-то вещи, какие-то ручки от ящиков. Он подошел ко мне, он мне говорит: у меня умерла мама, что мне делать? Я говорю: естественно идти к командиру и как бы задавать ему, ну, вернее говорить ему, ехать домой. Но это такое, я думаю все мы люди, мы все должны как бы понимать. Пусть мы в армии даже, но мы должны это понимать. Это, ну, это горе, это большое горе. Я думаю, тут даже спорить никто не должен по этому поводу. А, я говорю, давай я сейчас позвоню сразу командиру, как бы я ему сообщу. Вот, он, нет, я схожу типа сам. Он пошел, он подошел к командиру роты. Командир роты говорит, чтобы это было как бы официально, чтобы это не было, что я там. Напиши вот сразу рапорт, я тебе подпишу все сдел... Говорит, и едь. Я все сделаю, и потом по новой почте я тебе перешлю, э, скажешь, куда, я тебе перешлю эти все документы. Он прошелся обратно. Он подошел ко мне, я у него переспросил, что? Ну, меня как бы пускают, но я не поеду. Я говорю, почему? Это большие растраты. Мы должны были получить вещи. Э, ну, теплые кофты, скажем так. Вот, я переспросил, должна была быть моя смена на посту, вот, как бы я же сказал, что, ну, ребята, давайте собираемся, там четыре человека, сходили, быстро получили, как бы вернулись, все, вот. Пришел Попов, как бы спросил за вещи, вот, я говорю, ну, как бы вы идите, а я там тогда ну, попозже схожу, там получу. Лысенко сразу отказался, говорит, я не хочу получать, но ну, я не буду получать. Вот, оно мне не надо. То есть у меня там есть, было, будет, ну не знаю. В общем, он отказался получать. Вот пришел и говорит, ну я тогда тоже не пойду. Типа идите кто-то вы. Вот, я говорю, хорошо, тогда одеваешься и приходишь, как бы становишься на пост. Вот. Мы пошли, мы прошли, ну, на другую позицию, там, где мы должны были собраться. Я собрал еще там людей, которые должны были пойти получить. Мы вышли, начали ожидать машину, ну, чтобы получить вещи. То есть э, мы прождали минут 20. Как бы холодно, я говорю, ладно, что мы вот это вот здесь будем стоять. Идем, говорю, все обратно, позвонят, собрались, вот когда уже все на месте. Мы выйдем и получим. Все. Получается, мы пришли, думали тоже на другой позиции зайти попить чай. Вот, и потом, ну, как бы подождать. Получилось так, что, ну, наверное, чуйка какая-то у меня, наверное, сработала, что я говорю, нет, ребят, пойдем, я его говорю, к себе. И мы разворачиваемся, мы идем, мы пошли вдвоем, а двое, говорят, ну, мы сходим в магазин, купим сигарет и там еще чего-то, ну, в общем, что-то хотели с продукта купить. И мы подошли как раз к, блок, ну, к блиндажу там, где было обнаружено, было обнаружено тело. Вот. Стоял, скажем так, наш один сервант, ну и начал задавать мне вопросы. А где люди? А где БМП? Ну, сначала, естественно, это все там воспринялось как бы в улыбку, я говорю, ну слушай, ну же ты я говорю, один на посту стоит, где лысенка как бы ну, тоже, наверное, отдыхать, я, говорю, «Я не знаю. После этого, как бы, вышел из блиндажа второй, как бы, и говорит мне о том, что, ну, не могут его разбудить. Я его толкаю, бужу, я не могу разбудить, человека. Вот такой он был спортсмен. Я зашел в блиндаж, я только подошел, я сразу все понял. Он лежал на спине, глаза были открыты, цвет кожи уже поменялся, вот. Я, как бы, я присмотрелся, крови я не видел. То есть на футболке было там небольшое пятнышко мокрое. Что оно такое было? Я вышел, говорю, ребята, мы его не разбудим, он мертвый. И после этого мы как бы начали бить тревогу. А не мог это сделать попов. Я как бы говорю, я тоже об этом думаю, но, но почему-то, мне кажется ну, как бы, он-то хоть и был там какой-то, но ну, своего рода, он был даже там, больше, он трусливый был. А потом, когда уже забирали тело, вот, все же как бы шлазили, все же выискивали, все же смотрели. А, когда забирали тело, пришли медики, говорят, пойдемте, ну, нужен военный билет, чтобы же ж отправить же ж тело. И мы пошли и начали ну, искать в Лысенко вещах его документы. И я сразу обратил внимание, я изначально я не обратил. В панике я не обратил внимания. Я обратил внимание на место, где он спал. Не было ничего. То есть абсолютно ничего. Он пришел, переоделся, забрал все свои документы. У него была такая офицерская вот этот планшет. Там у него были все, все как бы документы. Этого всего не было. То есть, я думаю, тут даже не надо проводить каких-либо расследований, тут и так все понятно. И после того, как была обнаружена БМП, когда мы ее вытащили обратно, вот, все оружие находилось, то, что он собрал, оно находилось все на месте, кроме его, ну его оружия. Ну и двух моих магазинов. Ну что, Изя, привет тебе хотим передать. Вот мы перед тобой стоим, алкаши-наркоманы, как ты нас назвал. Ну что, дружище, мы с тобой, наверное, еще, даст Бог, пересечемся, тебе еще и икнется. Сейчас тебе пацаны тоже пару слов передадут. Так что ожидай привета. Дай, давай. Я надеюсь, наши оппоненты которым ты перебежал, поступят с тобой так же, как ты поступил со своими. Привет!